Парень так похож на меня. Чуть бороду не сбрил. Жесть, застрелян бы. Будет время, покажу вам еще один супер-эксперимент. Я не молчу, жизнь молчит, я так хочу, она мне кричит. Ты подожди, дорогой, не спеши, ты посмотри, от души я тебе подарю подарки, я люблю подарки, вещь моя, подарю подарки. Пока мой подарок, нет, не пока, пока мой подарок, нет, не пока. Сейчас будет тебе, покажу, да, пока. Все, я закончил почти, чуть-чуть осталось совсем немножко, и я покажу вам 100% свой третий бошка. Последний штрих, и все в ажуре, я скажу вам, тюри-юри, это будет успех, это будет супер-шмех. Закончил. Я еще не кончил, но уже закончил. Песня будет литься, словно буду бриться, но уже конец. Вот теперь полный отец, это мой отец. Он скажет мне, будь со мной двойной. Все. Я готов. Осталось только что показать, как я готов. Сейчас я покажу, как я готов. Ух, я готов. Это зострилямба. Это вот такая баранда. Держите себя в тонусе и будьте тонус ваш. Это просто супер. Я капитан этого корытного корабля. Вроде бы я хорошо побрился. Это отличный бритва. Это хороший двойной станок, которому уже лет 10, а то и больше.
но Бройд до сих пор сумасшедший станок. Ему уже 10 с лишним, может, тебе 15 с лишним. А этот станок все Бройд и Бройд. Сбрил всю бороду гад. Красиво, красиво. Красиво. Ты вошла в мою ласка и жизнь. Красиво. Я возьму за сосок эту жизнь, как маленькую штука. Будем мы с тобой, Бананчука. Очень красиво. Будьте красивы. Счастья вам и успеха. Успех. Это хорошо. Это когда просто и от души подпишись. И будет успех. Пока-пока.